Мальчик, который очень любит морковный сок и любит смотреть телевизор, когда что-то ест. 2 дня не выходили, но вы наше отсутствие не увидели, потому что влоги накопились из отдыха, и вы спокойно себе сидели дома, чай пили, кофе пили и смотрели, наслаждались. А в эти 2 дня у нас были не очень хорошие события. Чуточку этот влог начинаю с грустной нотки, но с грустью не продолжу, потому что своей грустью делиться уже говорила. Не хочу, не люблю, не буду. Но поскольку вы почти наша виртуальная семья и знали, и любили, заботились, беспокоились о нашей Анжелике, хочу поделиться с вами, сказать, что она ушла. Загрустили, заплакали. До сих пор грустим, иногда плачем, но помнили, очень с детьми как бы собрались, вспоминали, что была она очень счастливой собачкой, ела самую вкусную еду, любили ее 7 человек сразу. Так что она даже не подождала, чтобы мы ее повели усыплять. Сама уснула в руках мужа, грациозно лапки на лапки положила и вот ушла. 2 дня мы с вами не встречались, но были семейные дни. Все убрали, собрали, елку тоже убрали. Сегодня намереваюсь немножко маленькую домашнюю уборочку сделать и продвинуться вперед в светлое будущее. И знаю, будете грустить вместе с нами, соболезновать. Вас тоже хочу поблагодарить за это и сказать, чтобы не грустили. Так начала сегодня. И думаю, время поможет, чтобы смирились. Сейчас что делаю? Наверное, чуточку уберусь, детей провожу к дентисту, к стоматологу. И посмотрим, что делать дальше. Он морковный сок пьет, и у него усики морковные получаются. Альметная папай, look at папа. Уже почистил. Он знает все секретные движения, как чистить рот. Уйдем! Ланч прошел на славу. Сейчас уборка территории. Сыну сказали, убери елочку. Елочку убрал, а подставку для елки не знаем, что делать с этой подставкой. Оказывается, в этом году я почти не украшала дом. Обычно у нас на всех уголках что-то висело. В этом году только все на елочке висело. Так что убираться будет легко и просто. Так. Все, уберу, сын вернется и в чулан отправим. Сына с игрушками отправим в чулан. О, кстати, завтра уезжаем Big Bears. Not Big Bears, Big Bear. Чтобы дети снег увидели, так сказать. Но, думаю, там много снега тоже не будет. Пока не можем в Mammoth Lakes, потому что там еще нормального снега нету. А ехать 5 часов и не увидеть такой пышный, роскошный снег не стоит. Big Bears где-то 1.5 часа, 2 часа? 1.5 часа, очень близко. И обычно дорога такая крутящая. Всегда детям вырывают. Не знаю, как в этот раз пройдет наше мучение дорожное. Не любят дети эту дорогу. Но говорят, еще одна прямая дорога есть. Наверное, в этот раз, длиннее дорога, говорят. Посмотрим. Как говорю, Big Bear, они вспоминают, что дорога такая с поворотом. Быстро. А потом кофе поставь, пожалуйста. Твой фирменный, замужеский. Сюда.
Сегодня хочу сфотографировать наши диваны. Арам, давай эту часть сюда поведем. Но хочу сфотографировать и продать. Конечно, никто не купит, но не знаете. Здесь люди есть, которые покупают. Говорят, твой хлам чужой золото. Такой не могу прямо перевести, но вы поняли. Может быть, кому-то и нравится, что диван чуточку порванный. Вот смотрите, как умудрился. Это закончил, здесь его работа закончилась и перешел сюда, эту сторону тоже. Хорошенько поработал мальчик. Даже не знаю, как это можно починить. Но может быть кто-то и починит, и продаст. Есть люди умелые, у которых умелые руки по сравнению с другими руками неумелыми. Окей, это тоже. А можешь починить? У тебя ведь очень умелые руки. Но неумелые. Это сломан, не эта часть. И несколько дырок напишу. Мальчик прыгал и напрыгался. Если кто-то купит, купит. Если нет, у меня терпения уже нету. Хочу нормальный диван, где можно хотя бы удобно сидеть. Красивые на вид, но очень офисные и неудобные. Окей, кофе готово? Готово? Да. Стесняешься меня приглашать на кофе? Какой он стеснительный. Ага, ну что говоришь? Совсем не куховатек. Они так хорошо играли во дворе. Я так быстро обрадовалась. Потом вернулись, принесли свои инструменты в нашу комнату. И начался. Вчера читала комментарии под видео, когда готовила, встречала гостей в отеле. И даже не могла представить, что люди очень сильно и внимательно смотрели на стену, которую я разбрызгала этим самым, варила что-то, жарила. Очень хорошо почистила я эту стену. Здесь обычно, у нас дома тоже краски моющиеся. Можно, то есть что-нибудь случилось, можно чем-то побрызгать и помыть. Но даже брызгать не надо было, просто полотенце намочила и хорошенько, ни капли. Я бы, если знала, потому что мы поздно, мы там снимали, но не выкладывали. Я бы попросила мужа close-up, близкую фотографию снять этого стены, чтобы люди как бы успокоились и смогли спокойно спать. В общем, все хорошенько почистила, даже следов не оставили. Вот так вот. И так отдохнули. Вы беспокоились, говорили, некоторые писали, как можно на отдыхе варить или не знаю. Помните, когда мы сели в машину, я вас предупредила, я чуточку платье взяла, хотя не успела оденуть, потому что гости пришли вовремя. Anyway, я думала кулинарный ролик снимем, но не успела одеться. Но сняли, я говорила, хочу что-то кулинарное снять и работать будем. Но даже это не работали, так с такой легкостью, с удовольствием, с радостью. И так вкусно получилось. Даже муж, который очень безразличен к таким блюдам, пасту почти не ест, все слопал. Я его еле удержала, чтобы он всю кастрюлю себя не взял. Anyways, вкусно получился. I love you. Love you too. Вернемся таки низко. Этот маленький обиделся на него. Говорит, ты мне докучаешь и мешаешь. Действительно, он такие вещи делает. Обиделся, но все равно докучает и мешает.
Такое впечатление, что уже весна. Такая погода у нас. Ну, во двор не хочу вообще выходить. Весеннюю уборку делать пока не будем. Хотя дочка позавчера все убрала, все собрала, помыла. В общем, избавлялась от стресса. Говорит, мам, хочется все чистить. И хорошо почистила. И во дворе почистила, и дома почистила. Anyways, вчера у нас гости были на хаш. Так много хаша сварила. Наверное, еще на 10 человек хватит. Наверное, возьмем с собой немножко, если погода там холодная. Как раз хаш вообще-то сидят в снегу и едят. Муж рассказывал, когда он... маленький ты был, когда твои родители все автобусами, коллектив, все автобусами поехали. Куда поехали? Ахверян, где очень много снега. Накрыли столы во дворе на снегу, как бы, и ели хаш. Говорит, такие все веселые были. Anyways, это прошло. Нас только двое, и очень сомневаюсь, что там будет много снега, чтобы наш коллектив стол накрыл на снегу. Да, я замерзну, умру, да хаш не доем. Очень боюсь холода. Шоколад хочешь? Какой скромный. Это, наверное, дети. Говорит, Арнак хочет приготовить картофельное пюре для видео. Она каждый день хочет что-то приготовить, но чтобы себя не утруждать. В тот день омлет приготовил. Потом говорит, мам, еще какие омлеты знаешь? Говорю, можешь простой омлет приготовить без ничего. Сейчас картофельное пюре готовит. Говорит, все ингредиенты у нас есть. Картофель и масло есть. И вода, чтобы сварить. С нами не едет, он слишком взрослый. Потом он с друзьями. Это едем... Это дом наших крестных. Они просто... Дача. Дача, да, дача. О, правильно, забыла это слово. Потом он с сыном крестных поедет в пятницу туда же. Говорим, с нами поезжай, там останешься, потом к тебе присоединятся друзья, то есть с друзьями едут. Ну, он слишком взрослый, чтобы с родителями куда-то ехать, потом друзья к нему уже. Говорите, мне нравится одному дома ходить. Каждый по-своему пользуется как бы одиночеством. А мы никогда не одинокие. Сейчас, когда школы закончились, то есть закрылись. У нас все закрыто. Школы закрыты. Иногда спрашиваете дети, что делают. Все закрыто. Даже говорили, почему в ресторан не идете на отдыхе. Ресторан тоже все закрыты, только take-out. То есть можно заказать, взять или принесут. Но take-out food очень плохой, очень плохой. Вот такие вот дела. Купила золотые приборы. Не золотые. К этим золотым тарелкам увидела очень нежные золотые вилки, ножки, ложки. Так что тарелки остаются у нас. Хотя хотела обратно понести, но не хочу в магазин обратно. У меня письмо от Гюнель Хинизовой. Она пишет: мы из Казахстана, города Алматы. Моя мама, ее зовут Лейля Хинизова. На протяжении года постоянно смотрит вашу передачу на ютубе. Она восхищается вашей семьей. Эгина, мы полюбили вас. Вы очень искренны и хорошие слова на мой адрес. И хочет, чтобы я передала привет ее маме, Лейле Хинизовой. Говорит, она очень понравится
и очень порадуется. Поэтому от всего сердца передаю привет вашей маме Лейле Хинизовой. Будьте здоровы, самое главное, и благодарю вас за то, что вы нас смотрите и восхищаетесь. И поцелуй такой хороший, сочный. Арамджан, в тот день с мужем кофе пили и чокались. Совсем с ума посходили. Я сказала Арамджан и посмотрела на его стакан. Но мы не пьющие. Говорят, не знаю, может кофе нельзя тосты говорить. Говорят, пиво и тосты нельзя говорить, водой нельзя, то нельзя. Вообще тосты, зачем тосты говорить? Это желание, это не тост. Скажите какое-то желание. Будем здоровы. Еще многое надо нам. Просто молчим, глотаем. Как хорошо сидим. Нечаянно в Инстаграме посмотрела мой Vegas highlight. Но сейчас говорят ужас, что там творится. Большой маскарад. Помнишь, здесь он стоял и не двигался. Это восковой музей восковых фигур. Смотри, какой ты хороший восковой фигурой, Арам. Смотрите. И никто не догадался. Хотим поехать, потом не хотим поехать. Говорим, пойдем, разочаруемся окончательно от этого мира. И вернемся. Многие наши друзья шли разочарованно, вернулись. Говорят, это уже не Вегас, это какой-то дурдом. Не ходите, говорят, не ходите. И не пойдем. Сейчас больше на природу хочется. Мне самой, мне лично природа успокаивает. На воздухе посижу, птичек послушаю, уже отдыхаю. Как хорошо отдохнули в этот раз, Арам. Очень хорошо отдохнули. Наверное, вы не заметили, но мы очень хорошо отдохнули. Так довольна. С детьми поедем, забудем, что отдохнули. Домик маленький, в тот раз, в прошлом году ездили, Арам, или в позапрошлом, не помню. Не помню. Какая у нас память плохая. Но неудобно было. Мы с мужем и Бек с нами на маленьком диване не спали ночью. В общем, впечатление от той поездки Биг Бера очень такие мучительно больные. У меня спина к утру болела, все болело. Так домой хотела, помню. На 2 дня едем. Муж говорит, зачем ты хочешь, чтобы меня так замучить? Зачем хочешь? Ну, посмотрим. Иногда, когда заранее думаешь, ох, как это будет, как получится, мучаешься, едешь, и все хорошо. И совсем наоборот. В этот раз заранее мучаемся, чтобы все прошло отлично. Утром проснусь и буду паковаться. Сейчас не хочу ничего упаковывать, но, наверное, почищу холодильник. Там, наверное, даже люди, как некоторые есть, потерявшиеся в нашем холодильнике. Пойду немножко почищу, поблищу. Что еще? О, фото этих сделаю. Хочу побыстрее избавиться. Даже хочу это продать, Арам, если ты не против. Против? Очень подходит к тому зеркалу. Dinner table. Ну, наш стол ужинный. Но надо помыть сидельки. Ну, где сидим? Уже совсем испортились. Или можно продать, или надо кого-то позвать, чтобы хорошенько шампунили, промыли. Хочу все продать и дом освободить, чтобы нигде не могли прыгать.
ничего не было, что портили и ломали. Вырастут, купим. У них всего лишь час на телевизоре играть или на Switch. А Арнак положил control, то есть больше часа не могут играть. Арка. И он так бережет этот 1 час, немножко поиграет, потом выключит и гуляет туда-сюда, потом вернется. Это очень незаманчиво. Не могу слово вспомнить. Ну, как курильщик курит и хочет сигарету, дети играют на этих гаджетах и хотят играть. Это addiction по-русски. Аддиктив очень. В общем, вспомним слово по ходу. Но это очень плохо влияет на их умственное развитие. Вот так сказала, очень хорошее даже предложение сказала. Зато хорошо спортом занимается и прыгает этот. Где будет прыгать бедный? Хочу батут купить, такой кругленький. Сюда поставлю, дивана не будет, он будет на этом прыгать. Столько напрыгается, что уже когда новый диван приедет, ему уже все равно будет. Я так думаю. Пусть прыгает. Это уже не наш диван. Я не считаю этот диван. На чужом диване сколько хочет, пусть прыгает. Сейчас уютный, красивый дизайн придали. Как будто эти цветы здесь 10 минут не удержатся. На них кто-то обязательно как бы прыгнет. Так красиво выходит в pictures. Мне самой хочется купить. Не знаю даже за сколько продать, честно говоря. Заплатили. Арам, помнишь сколько? Было $700 с delivery, чтобы, забыла слово, чтобы привезли и таксы туда-сюда. $1200 заплатили с чем-то, с хвостиком. Но, по-моему, за хвостик можно это продать. Окей. Дефекты тоже снимаем, чтобы потом не сказали. Но чуточку закрываем, потом снимаем. Прикрываем, то есть. Думаем так немножко оставить, пока за диванами новый владелец придет и заберет. И потом подумаем, что купить, что сделать. Ну так как бы более открыта стала территория. Если бы еще могли это удалить, эти столбы, это невозможно удалять, потому что на этом держится что-то. Чарам сказали, это невозможно. Но это выглядело хуже, чем сейчас. Какая-то ужасная столба была, мы прикрыли более ренессансовским. Ну, так не нравится. Раньше нравилось, где-то лет 10 с чем-то назад. Красиво смотрелись. Эти тоже белые были. Но как кухню энергетик покрасили. О! Как красить, сказала, вспомнила. Мы краски купили, чтобы ты Медянск покрасил. Коридор. Это сделайте. Но если это могли убрать, не можем. Потому что если уберем, здесь будут видны большие дефекты. Во-первых, камня нету такого, чтобы положить. Камень найдем. Это не найдем, Арам. Это... Хочешь белый покрасим? Что покрасим белый? Что? Что-то мне мешает с этими столбами. Белый тоже картон, но давай белый покрасим, может изменение какое-то будет. Белый покрасим. Белый покрасим, молодец. Я белый покрасим. Это тоже
ж, давай, ты покрасишь или людей позовешь, чтобы покрасили 3 столбы? Я покрашу. Обещай. Все. При 300 тысяч людей он обещал покрасить сам эти столбы. Будут люди ждать. Думаю, дождутся, то есть. Сейчас, Арам, дети еще не приехали, то есть сейчас приедут и начнут туда-сюда, съемки будет у них. Я сегодня кулинарию не снимаю, так что я отдыхаю, то есть домашними делами отдыхаю. Они пусть работают, работа украшает жизнь. Понравилось, ничего, неплохо. Сейчас поставлю OfferUp, такой сайт есть. Craigslist не получается продавать в последнее время. Что ставила, никто ничего не покупал. Очень даже удобно. Мы думали, по телевизор неудобно смотреть. Если с этого угла смотреть, видно очень хорошо. С этого не очень удобно. Здесь можно просто отдыхать и не смотреть. Хотите смотреть телевизор, идите в тот угол. В остальном очень даже уютно. Хочу миррор сюда перевести, зеркало оттуда сюда. Когда делать, не то что делать нечего, но иногда хочется. Но мы 24 часа дома, из дома работаем, дома живем, дома проживаем. Хочется что-нибудь как бы освежить, изменить, цвета изменить, мебель туда-сюда перевернуть. Это помогает самочувствию. Хочется хорошо чувствовать. Окей, молодец, Арам. Хорошо поработал сегодня. Диван в ту сторону поставил. You want a jacket? Ayo? Jacket там? Эти дети как моржи. Короткими рукавами холодно уже. Сегодня днем была почти весна. Полноценная. Значит так, я сейчас эти столбы вижу белого цвета. Арам, как хорошо ты сказал. Очень мешает мне этот коричневый. Вообще коричневый цвет не люблю. Один из нелюбимых. Этот цвет как я могла выбрать? До сих пор не верю. Кого ты выбрала? В тот период, честно говоря, хотела, чтобы быстро дом закончили, покрасили, накрасили, и период был, когда мы не дома жили. Поэтому, наверное, посмотрела, сказала, окей, берем, едем, красим. У меня посуда, кстати, и тяжелая. И знаю, что там, но не представляю, как на вид. Помните, одеяло получила верблюжье от Елены из Нью-Йорка. Она мне прислала пододеяльник и наволочки из эвкалиптусовой файбер, не знаю как по-русски, 60% хлопок, 40% eucalyptus fiber. Говорит, очень уютное, удобное что-то. Посмотрим, King Set. О, мне 2 прислала. Designed in New York, crafted in Kazakhstan. Посмотрим. Это одеяло верблюжье. Очень любим. У нас одеяло есть, было, до сих пор есть, но после верблюжья уже никакое одеяло не подходит. Зимой всегда еще сверху одеялом накрывалось, и одеяло было, можно сказать, тяжеловесным. Верблюжье одеяло, легкое и такое теплое, а летом не теплое, какое-то волшебное одеяло. Сумочкой.
со своей сумочкой приходит комплект. Упаковка такая приятная сумочка из ткани, которую можно взять и пойти в Home Goods, и у вас будет... Многие так себя плохо чувствовали из-за этих пакетов. Говорили, продавщица не виновата, она не могла из-за своего кармана вам это самое. Но нету такого. Они не из своего кармана платят. Это просто называется customer service, когда хотите своему посетителю что-то приятное сделать. И очень многие магазины так и делают. Дают вам бесплатное, в общем, это не важно, но я продавщицей, у меня проблем не было с ней. О, материал какой приятный. Не надо. Обычно мою, потом уже пользуюсь, чтобы этот запах новопромытой не посуды, постели. У нас king size, у нас огромные размеры. Здесь подушки не квадратные, прямоугольные. И, естественно, наволочки тоже очень даже шикарные. Это я промою. Наволочка и duvet cover. Очень приятный материал, кстати. И говорилось со специальными этими самыми, чтобы одеяло держать на месте, чтобы не двигалось. Должны быть какие-то тесьмички. У моего пододеяльника есть такое. Вот такие специальные тесьмы есть, которые входят в краешках одеяла. Такое специальное место есть. И завязывайте, чтобы туда-сюда не кидалось. Раньше, по-моему, булавками прикрепляли. Окей, это в стирку пойдет. Это, наверное, turquoise color. У них два цвета есть. Я в ссылках поставлю. Посмотрите, если нравится, вы тоже берите. Еще одна сумочка у нас. Хорошо, можно пошапиться. Это turquoise color, очень приятный цвет. Я бежевый цвет очень, но белый предпочитаю в жизни, но бежевый тоже красивый. Turquoise, не скажу, что мой любимый цвет, но на постели очень красиво смотрится. Даже, можно сказать, прелестно смотрится. Окей, Арамджан, тебе этот отдам. Твои наволочки будут этого цвета, чтобы мы отделили, у кого какое. Чтобы не ссорились, не дрались перед сном и во время сна. Спасибо огромное, Леночка. Благодарю за твою щедрость и вообще за твою очень хорошую продукцию. Одеяло верблюжье на первом месте у нас дома. Я, муж и верблюд спим вместе и очень любим. Муж очень любит верблюда. Иногда говорит, какое легкое одеяло такое приятное. Любит, значит. Окей. В ссылках поставлю, посмотрите, если вам нравится, вы тоже видите, очень удобно и думаю, многим понравится такое. Это я просто читаю, что там было. Я думала, со стиркой закончила, но, как говорится, стирка бесконечная. Стирка и посудомойка. И хлебушек надо испечь. Завтра, наверное, шашлык сделаем, Марам. Один день шашлык, второй день шашлык сделаем, первый день. Пойдем немножко готовое что-то купим, разогреем, пожарим. У нас опыт есть очень хороший. Но там нормальный дом, там все есть, все возможности. Окей, Арамджан, я здесь, если что.